Хорошая лошадь. Норовистая попалась. Но довезет куда надо. Похоже, кто-то решил устроить нам трудную жизнь, и я не очень представляю, как нам выкрутиться. Ты был охотником, но не гонись за знанием. Оно олень, все время ускользает. А надо заставить знание прийти к тебе. Научись слушать природу. Поезжай, за нас не беспокойся. Может, мне поехать с тобой? Да, мне бы пригодился помощник. Я отлично езжу верхом, знаю горы. И лаборатория для меня не новость. Ты готова? Вот она. Что там? База. Я ничего не заметила. Для того ее и построили. В старину люди их варили и раскрашивали своих лошадей. А почему они раскрашивали лошадей? Потому что лошади бывают такими же кокетками, как девушки. Макияж для лошадей. Помнишь этот цветок? Это икшишаля для красного снадобья. Молодец. А этот сиреневый? Это наш секрет. Я люблю тебя, дедуля. Туда не так легко проникнуть. Как только войдем, следуй за мной. Всю жизнь тут жила и ничего не знала.